Ну, было круто. <свят> ну, мы трясились, руки трясились на классную. Да. На вкус и цвет Руслан, товарищи нет. Некоторые любят крупных, некоторые любят кослявых, Некоторые любят... Любят. Ой, какой красивый рисунок. как кто это? Хто, хто? Ух ты, ну красивый, красивый. Ты художником будешь? Манку ему зварила. тільки манку есть. Без блять, ни хрена. Накароны. И макароны. Засмеет нас. А то, что мы проиграем, вам пофиг. Скоро э, тви любовник У меня любовника не было и не будет Запомните, раз у нас всегда Может вы потапаете, девки, блядь Сейчас Тяни, его... блядь! Сейчас вы в Ясе увидите Сатану. Четыре человека по одной розе. Ребят, четыре человечка по одной розочке. Игорь, спасибо огромное. Маргарита, спасибо. Александр. Или Александра сейчас, Александри. Спасибо огромное. Оценник, ебать копать, прикольный. Ну, ясно, ну нахуя ты это делаешь, блядь? Ну, а, ну ты нормальная вообще женщина. Ну, сидит, блядь, приждак. Да? А, ну, хай растет, твой единорог. Чего ты его трогаешь? Ну, мужики сидят, она сидит, прищи давит. Ну, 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 как здравствуй, по Новый год. И шо? Ну шушу Они так тут тор торты открывают. Это ты еще да. Алло. Нет? Я никогда не забуду, когда мы с Яской, с Яська назад в Киев ехали, с Киева ехали как она мне мороженым, блядь, засрала в машину, нахуй. Она... Мы ехали на большой скорости, а эта дура взяла в окно, выкинула мороженое. Че вы поняли, блядь, это мороженое, блядь, все на моей машине было. Все, блядь. Как она говорит, торнадо, я для тебя куплю пирожное. Что вы думаете, мы его забыли, блядь, на полпути нам надо, говорит. Слышь, торнадо, говорит, я что за мороженое, этот, за пирожное заплатила, а забрать не забрали. -то И только мы уже куда с ней отъехали. Как она сказала, не разворачивайся, поехала его забирать, я вообще не знаю. Да. <реш> а что она там, сколько она там стоит? Ривен 80, мы на заправке брали. Да. Она просто ценник забыла, так <реш> мы вернулись. А як ми з нею я їсти хочу. Ми ходимо, вона по магазинах. то в зару, то із зари блядь, тягає мене як оту шльондру, блядь. Так ми куди не заходимо, везде світ вирубали. да. І тут уже Яся все проголодалася, жрать вона хоче, все, вона вже вона вже не може. Ну, знаєте, що я поняла, я би в Києві б не змогла жити. Вот отдохнуть там, поехать там на сколько-то там дней, да. А вот именно жить там. Эти вечные, сука, пробки. Эти вечные, блядь. Ой, бля. Вспомни, сколько мы с тобой, блядь, ехали до... До вот этой вот Зары, Йоханай. Да дом. Ну мы, блядь, в этих пробках стояли в этом таксі. Чтобы вы понимали, я в Киеве на своей машине не ездила, чисто физически могла, потому что там пробки не въебенные. Мы чисто на такси передвигались. Мы везде на таксі. Куда мы не ездили, мы всегда на таксі. А як я А як я психунула, збиралась, а як вони по машинам ховалися, блядь, дивились, чия да, чи не їду, чия не буде. Ну пошли мы, короче, э, по, -по, -по, -по заведению. по элитным заведениям. Короче, нахиль коктейлей. Вот и белка стрелянула, еду домой, говорит, и все. Прикиньте, камином... Нам... Да. Ты рассказывай правду. Ты больше с ней времени проводила, чем с Ты что, ебнута, Мы все вместе ходили. Ты дура, блядь. Как им все а ты больше с ней провела? С кем знаю? Я, блядь, вообще сидела, никого не трогала. С кем знаю? Короче, смотрите. Поехали а как мы. Они меня убивала Вовка, торнадо, Янка. Ёб твою заново, как я ее, блядь, ее остановить этого бульдозера не Она, блядь, каким-то образом даже такси на этот вызвала. Хотя такси не работает. И эта матрешка говорит, я тоже, говорю, сейчас сажусь за руль и еду домой, куда-то там за город. Я говорю, вы что, блядь, вообще дуры подарили? И этот, ну, хоть одну оставила. Это свалило, а это мне тоже свалило. А меня утром... У меня такой утром буду блять был. Это что-то нечто. И слышу такой тык-тык-тык-тык-тык в номер. Вот эта же девочка. Говорит, дай мне, говорит, ключи, я давай поеду. Это только дала, я дала и ключи. Я же ключи забрала от машины ее. Думаю, сейчас еще сядет, блядь, поедет. Кабон, спасибо огромное. Там цирк. Да. Ты, ты, кстати, мою игрушку забрала? Блять, я тебе, сука, на заправке, блядь, за 900 гривен, сука, ее купила. Ты дура, блядь. Кстати, я вот и думала, надо ей сказать, хоми мне не пришла. Я, блядь, на заправке, что, не с пустыми же, блядь, руками? Ничего же не купила, блядь, думаю, на заправку зайду. Мне, кстати, на заправке там девочка узнала. Говорит, а я знаю, говорит, я ваши стримы смотрю. Я такая, прикольно. І я ще то, блядь, взяла и думала, хоть игрушку какую-то таку прикольну взяла. Сука, на заправке игрушки беше на родині, блять, стоит. Я, я рот закрыла. Да, я кстати малому брала одному і другому. Е, такі короче вони типа таких м'ячих по тисячу сто. Я дві брала. Кабан, спасибо, ребята, две рози, две розы. Две розочки, две розочки. Спасибо огромное. Еще одну розу кто-нибудь. Спасибо. Ой, ну цирк. Ну, нам, нам... Знаешь, куда мы с тобой только не попали? В караоке. Мы хотели в караоке, но мы тогда до караоке не долезли. Да мы и так, мы с ней очень долго ждали, чтобы там полетать в этой трубе. Mm -hmm. А как они меня туда за... держали? А, кто тебя за Тебя Тебя один чувак держал, вместе с тобой взлетал. Каба! Спасибо огромное. Ну, заметишь, меня за Не, не страшно было, у меня ресницы в разные стороны выезжали. И губы вот так. Нет, с губами у меня все в порядке было. А вот ресницы, да. У меня все а вот эту же гостиницу, что ее сейчас же нету. Там, Какой где где останавливалась. Вот это вот, там, где я останавливалась. А что? Даже прилет недалеко был, повыносила все там, все окна, все на свете. <мышленный> Рядом. Это еще в когда? Это еще зимой. я уже в Киев еще раз приезжала, я смотрела, она закрытая. Гостиница, ага, хуже. Конечно. Я, думал, я там, мистерин... Мне там на сервисе нравилась женщина с Вара, Она носила там кофе и это. Я говорю, я себя не обижаю. Она говорит, а вы в курсе, что вот эта вот девочка вас, говорит, очень сильно любит и хвалит? Смотрю, там дамочка это покраснела. Так мы с ней уезжать не хотели. Самое интересное, уже с сумками сидим, уже кофе пьем. Собираемся, и ты, я говорю, я себя, говорит, мы с тобой, говорит, блядь, походу отсюда вообще не уедем. Собирались сейчас, выехали в часа четыре. Вообще не хотела ехать. Вообще, ну вот я отвечаю, просто не хотелось уезжать. А, да, как мы, -то, блин, тоже в Киеве были, а, чтобы ты понимала, тоже где-то в центре, сняли номер. Отдали за номер. Там, где я была, мы платили 3,600. Четыре... Я... Нет, четыре с Ну или четыре с Хорошо, даже четыре с И я была тоже в Киеве, тоже в хорошей гостинице. Сняли на сутки номер. Пять тысяч гривен, чтобы ты понимала, так заходишь сразу, блядь, унитаз, этот, сортир, умывальник рядом, поняла? И все остальное. И комнатка маленькая. 5 тисяч гривень надала за сутки. Я ще рот, ну, я я закрыла. Это, Это ну, прицеп, ти открываєш дверь і сразу у тебе умувальник стоїть, блядь. Че а туди все входило? Нічого не входило. Два... А, а туди а? ми платили, коротше, ми платили теж за гостинцю, ми платили 6500, ну, туди все входило. Завтра. А туда там я не знаю, мне должны были на золотых подносах туда что-то приносить, ничего такого, ну вообще абсолютно. Там где мы вот, это были, вот охеренная гостиница, мне на пиздец как нравилось, кири. А знаешь, что там, что там бахнуло, там же швейц. Да, было. Да, помнишь? Да. Ну, ну, я с... по-любому кто-то не ну, знал. Это Астананга, вообще -city, или как она называла, я даже за... название, блядь, не помню. Ребятки, X2. Вот да. он, Вот наверное, воно и Ну, я была в надежде, что его открыли, но его еще не открыли. Еще не открыли? Вроде нет. Ребятки, x2, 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 x2. А че так довго, типа, ну вони помогли по ЖД давно відновити. Не знаю, може ущерб там сильный, бо. Хуй его знаю. А може, даже і побояться. Оп'ять, типа, на то. Я не думаю. Она не работает еще. Вот мені пишут, что она еще не работает, там страница. Я так расстроилась, когда узнала, что она пострадала. Вообще. У меня там такие воспоминания. У, бля. А как таксист, помнишь? Я, говорит, вас смотрю, и Женю кабину, и тебя, типа, ездят о том, как прицепился к Ясе. Я всю дорогу, блядь, слушала. Как он нас смотрит. Сцену... А помнишь, как мы шли по центру, как до тебя подошел накачанный знакомец? я это вообще что-то нечто. Да нахуй кажу на ей, блядь. Силиконового дудка кажу. Я думала, там драка будет. Я еле, блядь. Ну, мы шли, короче, по, по центру, ну, просто гуляли втроем. Решили пробздеться. И чувак подошел познакомиться. А я себя подумала, что наезжать собрался. И она к нему слышит, что говорит, как там цирк был. А как она ламанду мне какую-то подарила. А потом ее обратно отдали. А потом ее это, пытались дороже продать. А, да, это же... Ше... Да, да. А где а я, мы потом идем? Я не говорю лаванду. Говорю, мне никогда цветы, такие никто не дарил. Пошла, купила этот, эту лаванду. Букеты, как сейчас помню, сто гривен стоил. А да, потом да, стою и да, думаю, блядь, а что с, с этой лавандой? Буду, блядь, везде ходить. Ну, мы что-то вышли. Это же не то, что уже домой идем мы к эту лаван, хотя красивые цветы. Я говорю, что-то там мы загнались, я говорю, или девочка, говорит, или я сказала, говорит, а ты сможешь, говорю, продать эти цветы какому-нибудь пацану? Она пошла, говорит, за 300 гривен купишь букет. бабушка рядом стояла и говорит, по а продала? Он говорит, нет, что, говорит, еврей, говорит, купи, говорит, букет, говорит, не гони, у тебя девочка, говорит, рядом сидит жматяра. Боже, там ну, цель был. Спасибо огромное. О, а потом Юлька Торнадо, как доебалась, сфоткай меня біля того. Сейчас я покажу. Вона три старался и фоткала. Что-то не так я и фоткаю. Там крыла, какие. Сейчас я покажу. С крыльями, с крыльями, да. Что не так? Ты меня сфоткал, мы быстро пофоткались. Да у меня пивгала рай, и то их с крыльями. потому что это ты, бля, фоткала. Я, говорит, ты валеры скрыла. Это с Линчиком. Ну ты нашла, блядь. Там есть и получше фотография. Она их куча. <свят> Мы как в в этих костюмах шоу телепузиков. Ой, мне торнадо купила, Мишку. Вот этот, сука, Мишка, 900 гривен, блядь, стоил. 900, блядь. Две блядь, какая блядь. Горна, да какая тут гарна, да? С нарощенными волосами. Это мы уже... Это мы уже ехали ближе. Я помню, что... Я короче, сделали мне майкап. Я пока доехала, блядь, мне уже ничего не хотелось. Пошла его смывать. А у меня этой фотки нету. Поскидывай мне фотки. Ага. Ля, так у меня, блядь, половина фотографий нету. Лень, как она клинчику приставала. Это цирк был. А. Да. да, глаза на лбу. И этой фотки у меня да. нету. Тблед, все всі улюблені фотки, блядь. А я нічого не видаляла. <ривіт> ну є фотки нормальні, є фотки не мучен, блядь. Ти, короче, все всі самые улюблені, блядь, залишила. <ривіт> Ти ж а як вона летіла? Єбать, я трусюсь, я переживаю за неї, блядь. Я, я пиздя, вона, все, вона впала, летіти не моє, не моє, не моє, не моє. А вона каже: "Та туди перебігай на другу сторону". Я біжу, вона Литый. И мне так надавили эти что? шнурки. Вона, вылезла, я плачу, я реально, я плакала. Я Ван, спасибо тебе огромное. Я реально, я так злякала за нею. Это mm, Она говорит, я следующая. А потом она говорит, у меня там, говорит, конечно, проблема с сердцем, там с этим. Я говорю, а, ну не, я говорю, пошли. <laughs> я говорю, не, не выдержу. <laughs> я тут злякалась сердце, блядь, стану. Так она такая веселая, говорит, да прыгай, а что ты боишься, я к девственности первый раз лишаюсь. Я говорю, закруйся, ты. Цирк, Ага, она трусилась, она трусилась, капец. Она реально такие... Надо ну, сразу, ну, а я думаете? при полете нельзя сильно долго думать, стоять, гадать, прыгать, не прыгать. Надо сразу брать и прыгать. Чем больше ты пры... ну, думаешь, тем больше тебе становится страшно. Я когда-то залезла, норм было, а потом вот это вот было. Ну, мне повезло, инструктор классный попался, бородатенький. Вот это он меня не толкал, ничего, все там самостоятельно. За руку держал, говорит, не бойся, все будет хорошо. И это бегает, кричит на всю. стримерша. Так, да, в мене є всі відоси. Де, де мої це, де її держали, де вона там пригала, де її вдівали. Команда. Три рози. їбать, Ми сидимо, просто смокчимо п'ять. А ти коли додому? Я сейчас уже все все поработала и буду уже домой. Поехала. Я будешь Сейчас быстренько переоденусь, и мне надо будет поехать по делам. Мыться будешь? Конечно, всегда моюсь. А, ты... Спасибо огромное. У меня месячный успокойся. Поговорили, сидят, мужики, блядь, уже глеют. И мы тут одна присидавить, другая за месячный, блядь, а Ну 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 пиздец. А що місячний це помеха? Це ж ненормально. Ну, для меня, да. Я не, не собираюсь. Коли у мене місячний, я кайф в кайф в лучше получаю. Коктейль кряба в Винцеслав, спасибо огромное. Анастасия, спасибо, Татьяна, спасибо. Куда бичи сейчас я, я бегаю дальше. Ребятулечки, потапайте по экранечку. Спасибо вам, ребята. Кабан, Винцеслава, Анастасия. Спасибо вам огромное. Танюшка. Всем спасибо. Давайте еще один батл. И будем с вами рассыпаться. Ничего, нормально все.